Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях, водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, ведет меня на стези праведности ради имени своего. Если я пойду даже долиной смертной тени, не боюсь зла, ибо ты со мною. Твой жезл, твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил для меня трапезу при виде моих врагов, навостил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена. Так милость и благость будет сопровождать меня во все дни жизни моей. Я пребуду в доме Господнем вовек.